Я вже давно не Стоявши нормалімова. Тут зібралася громада, яка виболювала і буде виболювати незалежність України і спокій міцні з і область. Ми вам вручаємо ці ключі і бажаємо, щоб ви були найкращим очільником, не, про... не тільки очільником, а найкращим сподіванням українців і всіх укр... жителів міста і області. Всі жителі міста і області є Україною. <хі> <хі> дорогие журналисты, если бы мне сказали там еще две недели назад о том, что я буду сидеть в этом кресле и давать интервью в качестве губернатора или начальника Невропетровской да, я бы посмеял, как вы понимаете. Но время нелегкое, так сложилось, что я даже сам предложил себя на эту должность для того, чтобы, будучи в Днепропетровске, успокоить страхи, панику, различные противостояния, которых у нас не должно быть и никогда не было. Вот. И, в общем-то говоря, это вызвало понимание и положительную реакцию. Отделение бизнеса. Ну, в общем-то говоря, если я сижу в этом кресле, значит, я буду в это время. В то время, пока я буду сидеть в этом кресле, я бизнесом заниматься не буду. Второе, охрану я не усиливал. Третье, Украинский язык. У меня в школе была пятерка по украинскому языку и литературе, но в связи с тем, что отсутствовала языковая практика, разговорная практика, будем потихоньку переходить. Читаю и освободлюсь. Следующая пресс-конференция на украинском языке. Будем стараться. Я, я не считаю, что должны возглавить олигархи. Я считал, что должны возглавить те люди, которые, находят, которые прежде всего по принципу землячества. Я родился, вырос в Днепропетровске и большую часть жизни провел в Днепропетровске. Я посчитал, что идея, когда если вдруг Ахмета возглавит Донецкую область, это вам может Днепропетровскую, это будет неплохая идея. Такая же возможность была у Пинчука. Это дает возможность успокоить общество, успокоить э, население области. И, в общем-то, чтобы не неукро... уходить. Если олигархи, скажем так, идут во власть и не боятся возглавить такое нелегкое время область, то это даст сигнал всему обществу и жителям области о том, что у нас все спокойно и все когда-то нормализуется. Игорь Валерьевич, информагентство УНИАН. Эксперты в последнее время говорят о том, что украинские олигархи должны финансово помочь Украине, экономике. Как вы к этому? Я, отношу, быть... я, я отношусь положительно, просто я не понимаю механизма, как они могут помочь. Украинские олигархи, если они работают в Украине, инвестируют в Украину, они уже этим помогают Украине. И ну, там речь шла, что как бы миллиард долларов куда-то чего-то было. Смотрите, это бывает, по-моему, выступление БЖДского. Я думаю, там он в чем-то фантазировал пожилой человек. Ну, вопрос же не в том, что вопрос инвестиций. В чем вопрос помощи? То есть это должна быть благотворительность, либо это должна быть инвестиция. Вот вопрос. У нас инвестировано гораздо больше в экономику Украины. Я считаю, что мы постепенно ведем все в мирное русло, закончим противостояние, а штаб самозахиста перейдет в штаб контроля за властью. Смотрите, я сторонник широкой политической жизни в стране и тем более в Днепропетровской области. То есть я считаю, что все партии, все идеи имеют место на выражение, если они не носят крайних или радикальных мотивов противоречащих законам и Конституции Украины. А так, самый широкий спектр мы не создаем однопартийные системы. И последний я, вопрос. Я, жил при однопартийной системе, так что мы к этому не будем возвращаться. Можно и последний быть? вопрос. Ну, а первые шаги, вчера мы, допустим, проводили совещание в противоположном здании, там был председатель Совета, были силовики, и речь шла как раз о налогах, там действительно говорилось о каникулах для малого и среднего бизнеса. Но я хочу просто всем сказать о том, что с одной стороны налоги нужно платить, а с другой стороны не должно быть притеснений и не должно быть проверок излишних, давления. Ну мы знаем, как налоговая, когда выполнение плана, спущенных сверху или спущенных из области. Можно по вопрос? Я представляю фанатов Днепра, нас очень обеспокоит тот вопрос, вчера очень хорошо сказали, ну, они не особо опасны тех, кто в спортивных штанах, а тех кто в туши, которые в форме. Понимаете, они осознанно шли на эти преступления, и что будет с ними? Я считаю, что правоохранительные органы разбираются, проводят следствия, и я думаю, все виновные будут наказаны. Возможно ли остановить реформу, которая проходит как дерибан в продолжении 96 объектов? Сегодня в городе Днепропетровске очень экстренно, потому что в 10 утра сегодня эта реформа продолжалась очень активно. Как аккорд делал? Да, да ну, конечно. По деревану Днепропетровского и Смотрите, у нас, вы знаете, у нас большой опыт по возвращению Поэтому мы постараемся все вернуть обратно, если все незаконно что-то было украдено. Они остаются работать, те чиновники, которые украли у них 156 тысяч. Те чиновники, которые украли, работать не будут. Всем спасибо. Моя посада правильно называется заступник головы Облдержадміністрації з питань координації з правоохоронними органами, що дуже важливо сьогодні. Ми, ми, всі, чуємо, ми всі чуємо, ми читаємо і дуже стурбовані повідомленнями про події, які сьогодні відбуваються в Криму, в тому числі серед повідомлень з Криму є інформація про. Небезпеку певну, яку сьогодні зазнають родини українських патріотів, військовослужбовців, які стоять на стражі кордонів нашої держави. Дніпропетровська область, в тому числі в особі Дніпропетровської обласної державної адміністрації, повністю готова сьогодні, і цей процес вже організований за ініціативою губернатора, прийняти без виключення всі родини. Військовослужбовців, мова йде про дітей, про дружин, прийняти, розмістити, забезпечити їх тимчасовим житлом і всім, що необхідно для безпечного життєдіяльності, для того, аби наші військовослужбовці почували, що їхні родини повністю захищені. Ми так само просимо. Цей процес до цього процесу комунікації з родинами військовослужбовців підключитися всі громадські організації, які мають на це бажання, в індивідуальному або колективному порядку е приймати е тих людей. І ми будемо забезпечувати їх всім необхідним для нормальної життєдіяльності. Що стосується родин, звертатися з сьогоднішнього дня, дати цей меседж, щоб люди там почули, послухали, звернутися через особисті контакти. Ми хочемо цей процес негайно розпочати.